Привет, друзья! С вами Хейт Анзор, и сегодня я не дома, как видите. Я снимаю это видео со своим братом, я на озере, как бы снимаю на природе, и вот мой брат. Всем привет, друзья! Он будет создавать канал свой, он будет называться Demix Adams, и как бы Подписывайтесь, скоро... будет много интересного. Да, будут всякие лайфхаки, челленджи, короче, вы все узнаете в описании. Пока нету видео, это будет наше первое совместное видео, да? Да, конечно. Ну и мы пойдем показывать этот вид. Вот такой классный вид, просто улет, какой бомба. вид. И мы кушаем здесь, как бы, что-то мы кушаем. Мы взяли печенье «Россия щедрая душа», еще одну шоколадку с фундуком. Посмотрите, просто какой там огромный вкус. Да, это очень вкусно. Мы взяли всяких сладостей и как бы пошлите посмотрим, что тут есть еще. Мне очень интересно узнать. Какая тут глубина? Ага. И как ты узнаешь, спрыгнешь, что ли? Нет, конечно. Зачем? Кстати, наконец-то вы увидите мои глаза, но тут очень как бы солнце светит, поэтому я не могу показать свои глаза. Кстати, как ты думаешь, здесь можно? Здесь очень глубоко. Я думаю, здесь нереально глубоко. В середине точно. Ага. Кстати, мы же пойдем на другие места и увидимся на других местах. Мы идем, наверное, на другое место, наверное, как бы. Это очень классно. Мы идем на другое место. Да, тут очень высоко, как бы, поэтому очень нехорошо свалиться отсюда. Я имею в виду, что здесь очень большое солнце. Я даже в камере себя не вижу, поэтому извините, если мое лицо не видно. Ой. Очень высоко, как вы сами видите. Мне даже сложно подниматься, если честно, вот. Ох, тут нереально. О, высоко. Ох, вот такая вот высота здесь. Очень большая высота. Мы сейчас, наверное, поедем на другое место. Я точнее думаю... Пойдем. Наверное, мы увидимся с вами на другом месте. Да, наверное. Вот как мы поедем на другое место. Кстати, мы сейчас в машине сидим. Да. Вот здесь ужасный вид просто. Из-за этого солнце отсвечивает. Зарядка. У меня зарядка садится, но ничего. Кстати, я вам забыл сказать, что на этом наше видео кончается. Всем пока.